информирован, значит предупрежден. Увы, жизненно важная информация для днепропетровцев остается закрытой. Наша областная столица – единственный крупный город в Украине, где не работает официальный сайт. Открытость нашей власти, видимо, не нужна. Мария Вяткина пыталась выяснить, почему не работает веб-ресурс, за который налогоплательщики заплатили из своего кармана. Днепрорада.gov.ua – единственная официальная веб-страничка Днепропетровского городского совета. Рупор власти, где теоретически можно найти последние решения сессии курсовета и комиссии, узнать о тендерах и аукционах, приемных днях и коммунальных тарифах. На практике – технические сообщения на любой вкус, которые означают одно – сайт не работает и баста. Общественному деятелю Андрею Денисенко не безразлично, что происходит в родном городе. Практически каждый день он по привычке набирает Днепрорада Гоф Юэй. Сайт або не открывается и лежит, не завантаживается в принципе, або завантаживается с величезными интервалами часу. Например, завантаживается главная сторинка, а не открываются внутренние сторинки. Сообщение об ошибке соединения с сервером – наиболее распространенный привет для посетителей портала. Ошибка подключения к серверу связана с тем, что либо же сервер выключен, либо же мало ресурсов для выделения пользователя. Вот она, святая святых, тот самый сервер, с которым все никак не удается соединиться. Парадокс, но в самом управлении внутренней политики Горсовета сайт работает на пятерочку. С сайтом нашим работаем постоянно. С Сайт проверяется и пополняется постоянно. Сейчас была установлена линия, отдельная оптоволоконная линия, которая нам дает 5 мегабит канал. Если предположить, что скорость доступа к сайту Горсовета 5 мегабит в секунду, то достаточно, что 4000 пользователей, даже более, будут пользоваться успешно этим сайтом. В городском управлении внутренней политики, которая напрямую отвечает за работу портала, своя арифметика. Сайт блокируется, объясняют чиновники, как только на него заходят одновременно 200 человек. А поскольку веб-страничка практически всегда офлайн, то складывается впечатление, что портал действительно такой востребованный. Но в разгар рабочего дня в момент интервью на сайте было всего 7 человек. Естественно, сайт государственной организации, он интересует многих хакеров как наших, украинских, так и заграничных. Есть вот даже случаи, когда из Китая к нам пытались вот взломать наш сайт. Выходит, сайт Горсовета такой популярный, что ночами после работы на швейной фабрике его взламывают миллионы китайских хакеров. И такой практичный, что его отмечают на специальных конкурсах. Наш сайт был участником всеукраинского такого проекта. Його розглядали э, серед інших садів міських рад, на залі органів влади. І з чотирьох номінацій, э, які були переможцями э, Дніпропетровський сад, Дніпрорада Гує, став одним з переможців однієї з номінацій. Функціональність. функціональність. Він у нас дійсно функціональний. Эта функціональність радує, пока только чиновников. Чтобы чудом работающего сайта наслаждались и обычные пользователи, не хватает, говорит Владимир Михалишин, каких-то 70 тысяч гривен на покупку новых серверов и программного обеспечения. В масштабах двухмиллиардного бюджета Днепропетровска деньги не такие и большие. Но сколько уже потрачено на сайт – большой секрет. На этот вопрос начальник городского управления внутренней политики не мог найти ответ в течение трех дней. посмотреть внимательнее. Вы оставьте свой телефон. Поймите, у меня же куча работы, которую я не могу бросить и заниматься вами. Это у меня совещание, у меня работа. Игорь Латышев руководит работой самого популярного городского портала, который собирает на своих страничках до 5000 посетителей одновременно. Говорит, отлаженная работа сайта не проблема. Главное, чтобы собственники были в этом заинтересованы есть надежда, что при некоторых капиталовложениях и правильном подходе он заработает быстро. Вопрос в том, как эти вложения использовать. Официальные сайты Киевского, Харьковского, Одесского горсоветов отличаются оперативностью, полнотой информации и возможностью интерактивного общения. Пользователи Киевского портала могут не только задать вопрос чиновникам, но и получить на него ответ. В Днепропетровске официальные новости представлены веб-страничкой политического блока Куличенко. Там можно узнать, с кем встречался и что сказал Иван Иванович. В то же время решение исполкома и горсовета, которые влияют на жизнь горожан, прячутся за сообщением Сайт недоступен Ну не глупые люди сидят в горосполкоме, наверное, да, и люди, которые в принципе являются во многом и игроками этой избирательной кампании. на там причины, о которых наверняка вам объявят. Я бачу абсолютно чітку систему закритості Дніпропетровської міської влади, яка була вибудована буквально протягом останніх п'яти років. Починаючи з того, що простий смертний громадянин не може проникнути зайти в будівлю міської ради, продовжуючи тим, що Рішення в повному обсязі не публікуються і недоступні для громади. Ну і закінчуючи вже знаєте такою важливою для мене, як для користувача інтернету, але все ж таки технічною особливістю, як закритість і відсутність роботи офіційного веб-сайту. Марія Вяткіна, Дмитрій Катков, студія Акцент Медіа. Меньше знаешь, крепче спишь. Экологическое неблагополучие плюс информационная закрытость. В Днепропетровске власти нарушают основное право человека – знать правду о состоянии мира, в котором он живет. Ось так им побачили цей тиждень журналисты «Акценту». Больше новин на сайте акцентмедиа.тв